Привет, Арми! Сегодня на фоне шума мировой индустрии развлечений такое произведение искусства получило тихое, но глубокое признание. Это история артиста, чье творчество говорит громче, чем его публичный образ. Это история Чонг Чонгука, золотого мальчика BTS, вокалиста с потрясающим голосом, танцора с завораживающей точностью и чести, которая пришла не от рынка, поклоняющегося мгновенной славе, а от учреждения, ставшего свидетелем рождения и восхождения музыкальных легенд – Rolling Stone. Это признание не было громким заголовком, оно не было объявлено трубами или пышным торжеством. Оно распространялось как шепот, от уха к уху, через личные сообщения среди преданных фанатов, в тихих дискуссиях на онлайн-форумах, в твитах, полных скорее восхищения, чем сенсации. Это было признание, которое в своей простоте говорило о многом. Оно говорило о последовательности, а не о шумихе, о честности, а не об имидже. Речь идет о подлинном творческом партнерстве, а не о хитрых коммерческих сделках. Чтобы полностью понять, почему этот тихий шепот так сильно отзывается, почему новость о премии или признании от Rolling Stone может восприниматься как корона, вручаемая на самой священной церемонии, мы не можем просто смотреть на этот момент. Мы должны проследить следы на песке. Мы должны пройти по длинной извилистой дороге, которая тянется от портового города на юге Кореи до самой престижной мировой сцены. Мы должны узнать не только Чонг Чонгука суперзвезду, но и Чонг Чонгука мужчину, мальчика полного сомнений, неутомимого подростка и артиста, который никогда не перестает искать. Это повествование не только о достижениях, но и о путешествии, не о вершине горы, а о каждом шаге, каждом спотыкании, каждом вздохе, когда он поднимается. И самое главное, это история о людях, идущих рядом с ним, о группе BTS и об особой связи с человеком по имени Ким Тэ-хон, которые превращают это трудное путешествие во авантюру, а триумфальный успех в нечто более значимое, потому что им делятся. Так что давайте отвлечемся от шума, давайте на мгновение отключим шумные уведомления, давайте сядем и послушаем историю, которая начинается с шепота мальчика из Пусана, мечтающего о чем-то, чему он еще даже не может дать название. Который, казалось, обещал бесконечные приключения. Ничто не предвещало, что этому мальчику суждено стать одним из самых узнаваемых лиц на планете. Он был просто Чонгуком, застенчивым, несколько замкнутым, с улыбкой, которая появлялась редко, но когда появлялась, была очаровательной. Его музыкальный талант, возможно, проявился рано, но это не было жгучей одержимостью. Это было скорее пристрастие, смутный интерес. Пока однажды, как и многие мальчики его возраста, он не увидел кого-то по телевизору. Это был G-Dragon из Big Bang, выступавший со слепительной харизмой и революционной музыкой в песне «Heartbreaker». В интервью, ставшем легендарным среди фанатов, Чонгук признался, что именно этот момент зажег искру. «Я хочу быть похожим на него», — подумал он, не из-за славы или богатства, а из-за этого неоспоримого обаяния, способности передавать эмоции через музыку и выступления, чтобы завораживать окружающих. Эта искра переросла в жгучее желание. В 2011 году в возрасте 13 лет Чонгук прошил прослушивание на южнокорейское телевизионное шоу «Суперстар Кей». Он впервые увидел его. Он исполнил песню «I Need a Girl» Тэйяна. Ее внешность, честно говоря, нет. Она была идеальной. Его голос был молодым, его хрупкость ощутима, и в нем чувствовалась легкая нервозность. Он не прошил прослушивания. Но словно странный магнит, это короткое выступление привлекло внимание не только телезрителей, но и 7 различных развлекательных компаний. Они увидели нечто – нераскрытый, нереализованный потенциал, слабый блеск в его глазах, решимость, ощутимую, несмотря на нервозность.
Он получил несколько предложений, но больше всего его заинтересовало предложение от относительно небольшой и новой компании Big Hit Entertainment. Его внимание привлекли не блеск и пустые обещания. Согласно истории, это были слова основателя и главного продюсера компании Бан Си-хёка, ласково известного как Хитмен Бан. Бан Пиди не просто обещал успех, он говорил о музыке. Он говорил о том, что значит быть артистом. Он говорил о том, как рассказывать правдивые истории. Ух, песня. Для 13-летнего мальчика, влюбившегося в музыку за ее эмоциональную силу, эта речь стала словно призванием. В конечном итоге, при поддержке семьи, Чонгук решил переехать в Сеул, подальше от дома и зоны комфорта, чтобы присоединиться к Big Hit Entertainment в качестве стажера. Момент принятия решения со стороны мог показаться героическим, но представьте себе чувство этого 13-летнего подростка. Оставить уютный дом в Пусане, оставить друзей и семью, чтобы отправиться в большой незнакомый город с одной мечтой, которая еще не сбылась. Это был огромный шаг веры. Тоска по дому, должно быть, преследовала его в одинокие ночи в общежитии для стажеров. Сомнения, должно быть, терзали его, когда тренировки казались слишком напряженными. Но именно там начал формироваться характер Чон Чонгука. Не в роскоши, а в уязвимости и смелости продолжать двигаться вперед, несмотря на страх. Если Пусан был физическим местом рождения Чонгука, то сырые, без окон репетиционные залы Big Hit Entertainment стали местом рождения Чонгука как артиста. Мир стажеров в Южной Корее известен своей суровостью, и Big Hit, несмотря на свою ориентацию на развитие артистических способностей, не был исключением. Это была среда, требующая полной самопожертвования. Формальное образование часто приносилось в жертву долгим часам репетиций. Сон стал роскошью. Еду ограничивали, чтобы поддерживать видимость благополучия. И тело, и разум подвергались испытаниям на пределе. Чонгук, которому было всего 14 лет, когда он официально начал свою стажировку, был брошен в этот мир. Его дни были наполнены беспощадным ритмом: вокал, танцы, рэп, языковые курсы, медиатренировки и еще больше танцев. Он не был вундеркиндом с первого взгляда. Он часто называл себя стажером среднего уровня. Он умел петь, но его вокальная техника нуждалась в оттачивании. Он умел танцевать, но его движениям не хватало четкости и уверенности. Он был стеснительным, часто избегал зрительного контакта, что является серьезной проблемой для айдола, которому необходимо наладить контакт с аудиторией. Но именно здесь начали проявляться самые определяющие качества Чон Чонгука – его непоколебимая целеустремленность и невероятная способность к обучению. Он обладал качествами человека, стремящегося к обучению всю жизнь. Вместо того, чтобы расстраиваться из-за своих недостатков, он рассматривал их как список дел. Если у него были слабые танцевальные навыки, он часами оставался в репетиционном зале после того, как все остальные уходили домой, повторяя движения до тех пор, пока у него не начинали дрожать ноги. Если у него были проблемы с вокалом, он записывал себя на диктофон, слушал записи снова и снова и пытался понять, как улучшить свои навыки. Он наблюдал за своими старшими коллегами по индустрии, изучая их мимику, то, как они держались на сцене и взаимодействовали с камерой. Он был как губка, впитывающая все вокруг. И он был не одинок. В том же общежитии и репетиционном зале было еще 6 парней со своими мечтами и трудностями. Ким Намджун, RM, Ким Сакджин, Джин, Мин Юнги, Шуга, Джей Хасок, Джей Хоп, Пак Чимин и Ким Тэхьон, Ви.
Все они были старше его. Для них он изначально был Макне, самым младшим участником, малышом, нуждающимся в защите. Они дразнили его, заботились о нем и наставляли. От Арэм он научился ответственности и интеллекту, от Шуги – целеустремленности и искренности в музыке, от Джей-Хопа – позитивной энергии и точности в танцах, от Чимина – выразительности и страсти, от Джина – спокойствию и защитному чувству юмора. И, наконец, был Ким Тэхьон. Связь между Чон Чонгуком и Тэхьоном сформировалась не так быстро, как это показывают в кино. Тэхьон сам по себе уникальная личность. Эксцентричный, экспрессивный, с нелинейным образом мышления и очень большим сердцем. Поначалу, возможно, из-за небольшой разницы в возрасте, всего 2 года, и дружелюбного характера Тэхьона, они сблизились. Тэхьон со своей теплотой и непредвзятостью стал своего рода мостом для застенчивого Чонгука. Тэхьон не заставлял Чонгука меняться. Он принимал его таким, какой он есть. В стрессовой обстановке такое принятие было настоящим подарком. Они вместе тренировались, вместе ели, жаловались на усталость и смеялись над глупостями. Они были странной парой. Тэхьон, чьи эмоции были написаны на его лице, и Чонгук, более сдержанный и наблюдательный. Но именно в этом и заключалась его сила. Тэхьон научил Чонгука быть более открытым, не бояться показывать свои странности или эмоции. В свою очередь Чонгук, косвенно, научил Тэхьона дисциплине и сосредоточенности. Они дополняли друг друга. Когда Чонгук был слишком серьезен и строг к себе, Тэхьон придумывал глупую шутку или неожиданно обнимал, чтобы разрядить обстановку. Когда Тэхьон чувствовал себя подавленным, спокойное и сосредоточенное поведение Чонгука могло стать утешением. Эта связь формировалась не в грандиозных моментах, а в мелочах. В повседневной жизни совместное распитие лапши быстрого приготовления посреди ночи, опора друг другу на плечи, когда они засыпали в фургоне после тренировки, шепот о тоске по дому. Это был фундамент, построенный на доверии и общем опыте, а не на публичности или принуждении. Это был фундамент, который выдержит испытание временем и даже самой ослепительной славой. После многих лет изнурительных тренировок, после изменений в составе и неопределенности относительно того, состоится ли когда-нибудь дебют группы, этот день наконец настал. 13 июня 2013 года группа Bangtan Sonyeondan BTS была официально представлена миру. И среди этих 7 участников стоял 15-летний Чон Чонгук с прямыми черными волосами и серьезным взглядом, готовый отправиться в путешествие, которое никто, даже он сам, не мог себе представить, что оно зайдет так далеко.